мама носатая, есть у птенчика мама крылатая, а у ежика мама колючая. Все равно она самая лучшая. Мамы все без сомнения прекрасные, все любимые, добрые, разные, и все дети для мамы хорошие, потому что на маму похожие. И у каждого мама своя. Шутки есть мама лохматая, крокодильчик, а мама зубастая. Ну а у кенгуренка прыгучая, все равно она самая лучшая. Мамы все без сомнения прекрасные, все любимые, добрые, разные, и все дети для мамы хорошие, потому что на маму похожие. И у каждого мама своя. Козленочка мама рогатая, у верблюдика мама горбатая, у змееныша мама ползучая, все равно она самая лучшая. Мамы все без сомнения прекрасные, все любимые, добрые, разные, и все дети для мамы хорошие, потому что на маму похожие. И у каждого мама своя. Павлинчика мама хвостатая, бегемотика мама пузатая, у кузнечика мама трескучая, все равно она самая лучшая. Мамы все без сомнения прекрасные, все любимые, добрые, разные, и все дети для мамы хорошие, потому что на маму похожие. И у каждого мама своя. Мамы бывают усталые, и нужны мамам силы немалые, чтоб не быть как ежихи колючими, они самые-самые лучшие. Мамы все без сомнения прекрасные, все любимые, добрые, разные, и все дети для мамы хорошие, потому что на маму похожие. И у каждого мама своя. Thank you.
марта – день особый, день праздника, улыбок, красоты. Вам, мамы, ваши дети щедро дарят свою любовь, таланты и цветы. Чудесный праздник, женский день, мы в марте отмечаем любимых бабушек и мам сердечно поздравляем. Хотим спасибо вам сказать за ласку и терпение, и этим праздником понять до неба настроение. И сейчас рядом в зале мы споем про милых вам другие эту песню. От души мы дарим вам! Сегодня мы для вас приготовили подарок необыкновенный. И этот подарок – сказка. В одном царстве, в государстве жили-были царь Горох и его дочь, царевна Несмеяна. Бедный царь, как ни пытался ее развеселить, ничего не помогало. Целыми днями она все хныкала и плакала. Кого только не приглашали во дворец – и скомороха, и бабок, и врачей. Никакого толку. Как узнали, что здесь в саду дети весело живут, да танцуют, да поют, решили к нам пожаловать. Слышите шаги? Да. Это царь сюда идет, а царевна все ревет. Правлю я уже 5 лет, только толку что-то нет. Всех врагов смог победить, а царевну, доченьку родную, никак не смог я рассмешить. Никогда не рассмеюсь, в слезах я лучше утоплюсь. Вот, ну поглядите. Доченька, краса моя родная, ты кровинушка родная. Да посмотри же, люди тут сидят, на красу твою глядят. Ой, не могу. Может, смогут дети наши рассмешить царевну вашу? Все равно не рассмеюсь. Хоть полежите, хоть пойте. Вот ты посмотри. Да, наши девочки не чета вашей. Одна другой краше. Как пить пойдут, как ложками поведут. Так что у парней вокруг аж захватывает дух. Бабушка, бабушка, бабушка.
пышный, с малиной и вишней, с малиной и вишнею. Солнышко греет все сильней.
Машенька, ну погоди, сейчас еще тебя повеселят ребята. Что же у нас еще-то такое интересненькое есть? А ну, ребята, давайте развеселим ее. Ладно, развеселим. Не слезы, есть у нас и удальцы. Мальчики молодцы. Помогают маме. Убедитесь сами. Как ты смеешь мне грубить? Ты пришел меня
меня смешить? Так шути, давай быстрее. Посмотри, сколько ребят у нас здесь. Они как раз сценку смешную знают. Да, Ванечка, уходите. Алина. Почему ты, Ваня, во двор не выходил? Помогал я бабушке, порядок наводил. Расскажи скорее, как ты ей помог? До последней крошки съел большой пирог, нашел пылесос, сам трубу прикрутил. И пыльную бурю я в дом запустил. Труба оказалась не с той стороны. Ну расскажи, что еще сделал ты? Сирал машину с порошком и овалин. И ко мне залезают стали очень маленькие. Подарил ей яркий фантик от конфеты. И еще нарисовал театр юбилета. А что бабушка сказала? Что наделал я немало. Улыбнулась бабушка и поцеловала. О таком подарке я даже не мечтала. Ночью каждое оконце освещает слабо солнце. Луна! Ну что? Луна! Конечно же, луна! Ночью. Не зевай, давай, ты царь. И Смеяна, ну помогай. Следующую загадку слушайте. Друг зверей и друг детей. Добрый доктор. Кукарекает с просонок, милый, добрый... Петух! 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 Ну ты что? Поглощу! Высокий! Следующую загадку слушаем. Высокий, длинноногий, летать ему не лень. На крыше из соломы устроился... Олень! Как? Чик-чирик, чик-чирик, кто поднял веселый крик? Эту птицу не пугай, расшумелся. Да попугай же! Воробей! Воробей! Ты где такого попугая? Воробей! Воробей! Следующее. Хвосты веером, на голове корона. Нет птицы краше, чем ворона. Какая ворона? А кто это? Павлина! Павлина! Кто грызет на ветке шишку? Ну, конечно, это белка! Белка! Мишка! Белка! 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 Ну что, последняя загадка готова? Ой, давай, давай. Внимательно слушай. Вот, сейчас прям вот сосредоточусь. Давайте. Давай. Все. Ква-ква-ква, какая песня? Что, быть может, интересней? Лягушка! Веселей, а поет вам? Лягушка! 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 А что он сказал? А ты слышал, как воробей и соловьи поют? Лягушка! Он, ребята, прав. Лягушка! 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 Точно, точно, да. Что опять не весело? Снова нос повесило и лицо опущено. Ой, как все запущено. Грустно мне от важных игр. Совсем не весело, реву. А теперь настал тот час, ждет веселый перепляс.
Королевы, принцессы, княгини, вас поздравляем с весенним денечком. Долгого счастья всем вам на пророчим. Дарите улыбку друг другу, тепло, прощайте обиды чужие, ошибки. Улыбка всесильна и стоит награды. Всего лишь улыбка, и вам будут рады. Мы вас поздравляем от души, дорогие наши мамочки. Желаем вам весеннего настроения еще от себя, я скажу просто. И, конечно же, мира в наше время, и любви, и счастья, чего вы все заслуживаете. А сейчас ребята подарят вам подарочки. Пойдемте, ребята. Да, да, Саша, подруга. Полина Шелковская. Александра. Да, я.
Мама придет после работы, и ты с ней сама? Да, Мартин, Салина.